Послушай-ка, что там гудит и тарахтит. Лена едет на своем самокате. Из-за угла Ян выезжает на велосипеде. Послушай-ка, как звенит звонок велосипеда. Папа выезжает на работу на своей машине. Лиза подмигивает ему на прощание. Послушай-ка, как гудит автомобиль. Крестьянин хочет вспахать поле. Он садится за свой трактор и заводит мотор. Послушай, как тарахтит мотор. Мы идем гулять. Мимо проезжает длинный поезд. Послушай, как он едет по рельсам. Большой корабль заходит в порт. Капитан нажимает на гудок. Чтобы предупредить другие корабли.